So we're here today with Ludmila and Raul from near Rostov in Russia. Yes. So Ludmila, show us on the map where you come from. This Rostov-Don. Right there, with near the Black Sea. Устье реки Дон. Not far from the Ukraine. Почти на Черном море. And Людмила and Raul are the grandparents of the children in this case, and obviously parents of the mother. We don't go into their names at the moment, but obviously they are involved in the story because of being over here since, I think, around early December they came, when things became quite acute in the family court case. Obviously, they came here to support their daughter and also to see if they could put themselves forward as candidates to be carers of the children, should that become necessary, as an alternative to UK state care. And they've been here, as said, for about 3 months. And during that time, they've had 3 contacts with their grandchildren. At first in December, they had 2 in December, then 1 more in January, and we're now February, and they were supposed to see the grandchildren again tomorrow, but unfortunately that contact has been cancelled, so it seems to be a case of dwindling contact. Another thing that's happened is that the police came to arrest their daughter last week, and she then felt that she managed to escape on that occasion, and she felt she needed to leave the jurisdiction. So they're now on their own in the UK, in London, and we in our association feel quite concerned about them on a sort of pastoral level, because obviously it's a very stressful and distressing situation for them, and they care greatly about their grandchildren, greatly about their daughter, and they do not feel happy at all with what's happening in this case. So I thought at least we could get some of their views on the situation and ask them to give us an account of what's been happening, because I think the public following this story now need to see the family in the round, and these lovely grandparents are very much part of this whole story and hopefully will be in the future, when hopefully their grandchildren can be with them in Russia. So I just want to know really what has happened regarding their experience of perhaps being on the edge of this police harassment and security surveillance which has been going on in the last 2 or 3 weeks. So when did that start, and what's been happening? Мы приехали, самое главное, забрать своих детей, своих внуков. И вот эту семейную идиллию разрушили в одночасье какие-то силы нехорошие, я не знаю, как их назвать. Черные. Я не очень в курсе дела, что случилось на самом деле, но я приехал с одной целью, как можно быстрее забрать внуков в семью. Мы подготовили все документы для опекунства, пусть нам отдадут детей, и дальше эти судебные тяжбы, пусть они продолжаются год, два, три, пять, я не знаю, как они долго, они уже долго длятся, полгода дети находятся в чужой семье. Под арестом, собственно. Да, я могу представить себя маленьким ребенком, чтобы я находился в чужой семье, при живой маме, любящей, да, которая 10 лет воспитывала и всегда была хорошая, и вдруг в одночасье стала плохой. Забрали, да. То есть это как бы в голове это не укладывается нормального человека. Это очень ненормально. So for the past 2 or 3 weeks, you felt that you were under surveillance from outside the house. In fact, there seemed to be some sort of presence in the
house immediately opposite with people looking through the windows and blinds at your front door to see you coming in and going out and who was arriving and what's happening. And that was obviously quite uncomfortable for you, but you tried to ignore it. But then on Thursday evening last week, things took a rather more serious turn because you suddenly had a full-blown police van with 10 officers outside the house, and they came to the front door. And perhaps you can tell us what happened at that point. Четверг это в районе 16:00, ну может быть позже 16:30. Я, как обычно, считаю, потому что делать нечего в ожидании этой ситуации, судов этих, я в основном читаю. И вдруг слышу некий шум. Окно у меня приоткрыто было. Я выглядываю, когда в окно со второго этажа, и вижу картину такую. Это такое было страшное зрелище. Когда посмотрела в окно, я увидела такую живописную картину. Все в форме полицейские, много мужчин, здоровых, крепких. Две или три женщины в гражданском, какая-то часть людей. И все так стояли и с улыбкой, и с таким каким-то, знаете, неприятным выражением лица. Начали требовать, чтобы мы открыли дверь. Я начала говорить, насколько я могу говорить, что я вас не понимаю. Что вы хотите? Какая ваша проблема? Я неплохо говорю по-английски. Да они громко и настырно кричат, что позовите, кто говорит на английском. Мы знаем, что по меньшей мере 3 человека вошло в ваш дом. Буквально перед этим мы видели уже неоднократно, мы уже и поняли, что мы находимся под присмотром, под пристальным вниманием, что за нами следят. И, видимо, когда вот дочь приехала домой, сразу ей позвонили наблюдающие люди за нашим домом. И вот и подъехала сразу полиция. У нас дочь подъехала с лоером, с адвокатом, который принимал у нее дела, консультировал ее по поводу будущих судов. Тогда подошел этот вот лоер и сказал: «Что вы хотите? Что вам нужно? Нам нужно поговорить». Ну, он говорит: «Хорошо, поговорить, так пригласите полицейский участок, она завтра к вам приедет. Нет, открывайте сейчас. Если вы не откроете, мы будем взламывать дверь». Вот. И начали угрожать, что будем взламывать дверь, или пускай она выйдет, откройте дверь. Продолжалось это где-то в течение получаса. Такое давление, они подходили к двери, стучали, то один человек вступал в переговоры, то другой, то мужчина, то женщина. Что вы хотите? Нет, мы просто хотим побеседовать. Вот откройте. Ну, странно, что побеседовать приехали 10 человек, полицейские, так, на такую, чтобы поговорить с такой хрупкой девочкой. Ну, они начали стучать эту железку в дверь, дергать дверь и говорить, что мы сейчас взломаем дверь. Тогда лоер спросил: «А что, у вас есть основания? Какие у вас есть основания взламывать дверь? У вас что, есть ордер на арест?» «Нет, но у нас есть другое положение, при котором мы имеем право взламывать дверь и входить в дом, если человек особо опасный, особенно опасный преступник, который представляет угрозу для общества, то и, мы, для и для государства, то мы имеем право взламывать дверь». В общем-то, все уже было понятно, и поэтому, к счастью, дочери удалось задними дворами уйти.
потому что мы сказали, что тебя сейчас арестуют, тебя хотят арестовать. Такое количество полицейских приехало не просто так. Я сказал, чтобы дверь не открывали, ни в каком случае. Дверь не открывать, и тебе надо уходить. Мы начали ее подталкивать к этому. Она ушла, к счастью, и тут же через несколько минут, буквально минут через 10, они начали группами отходить по соседним дворам. Зашли в соседний двор, там у нас есть мастерская, гараж автомобильный. И через него они как-то там прошли в соседние дворы, и там начали разговаривать с людьми, опрос видно делать. И начали заглядывать, уже появился освещение, им уже не было видно. Они с фонариками по мусорным бакам проверяли, может быть, она спряталась в мусорном баке где-то. Но она, к счастью, с большим трудом ушла. Ну, они еще какое-то время были возле дома, еще переговаривались, потом они поняли, видно. Медленно проезжали много да, раз. Много раз следовали вокруг нашего дома. Час-полтора они кружили, искали, но они уже, наверное, им сказали, что они видели там людей каких-то. И, видимо, они сделали выводы, что ее уже нет. Но у нас собака, и собака всю ночь беспокоилась. Она все время сидела на третьей ступеньке на лестнице перед дверью входной и все время лаяла. Она все время поднималась и опять спускалась, и все время лаяла. Мы так думаем, что там еще какие-то люди были или подходили. Мы уже не реагировали. Может, в кустах спрятались. Вот. В общем, такая ситуация длится очень давно, и дочь наша не имеет возможности жить у себя дома, она скрывается. Пока она на свободе. На свободе, да. В бегах. Мама троих детей. В бегах. 10 лет была идеальная мама, сейчас она получилась какой-то большой преступник. И для общества, и для государства это просто отрицательный элемент. Это просто в таком свете выставляют. Очень смешно. До абсурда доходит. Иногда вот эти силовые структуры, они создают ситуацию, заставляя человека бежать, прятаться и так далее. То есть загнали в угол ее, загоняют в угол. Я за свою жизнь не видел столько слез, сколько я вижу сейчас. Вот моя жена вот ежедневно плачет. Идет обесчеловечивание, то есть семейная наша идиллия сломана, напрочь, то есть поломана. Не знаю, как это восстановится, то есть я единственное только вижу выход. Я человек атеист, глубокий атеист, в этом мракобесию я ни в какую никогда не верил. Но я сейчас вынужден молить Бога что-то... Чтобы Он нам помог. And I believe, I've heard that the lawyer asked them to see their warrant for the arrest that they were about to carry out. And they didn't have the paperwork with them. So obviously, since they're now under scrutiny, from the whole of the British public in this matter, they couldn't then continue with their operation. That was his version of the event. So they had to withdraw. So it was just as well the lawyer was on the premises and was able to challenge them on this point. And in the meantime, as we said, unfortunately tomorrow the grandparents were to have had contact with their grandchildren, and sadly that's been cancelled. And this is what concerns them mostly, because they're here to be with their grandchildren and offer them comfort and hope of release. And in this regard, I picked up from them when we were talking earlier
that they noticed a change in the children between the two times that they saw them in December and how they were in the January contact session, middle of January. And perhaps, Ludmilla, you can tell me how your grandchildren were different in January to how they were in December. Вы знаете, когда мы первый раз увидели детей, когда приехали, ну, дети были счастливы, конечно, они не ожидали, и мы были счастливы их видеть. Дети радостные, прыгали, на руках уносили, носили. Ну, да. Нам другого ничего, мы не хотели детей пугать, мы не плакали, мы улыбались, мы делали вид, что это такое событие, и акцентировали, что это временно, чтобы детям не было так страшно. Но когда мы были два последних контакта с детьми, мы обратили внимание и прошлый раз, и в этот раз, когда были в январе, что дети стали неузнаваемы. Они запуганы явно, они испуганы, они боятся о чем-либо говорить, они шепотом говорят там, мы принесли конфеты, там фрукты. Это нам, бабушка, нельзя, это нам запретили, это нельзя, шепотом говорит, нельзя, бабушка, нет. А я говорю, так что не доставать даже из сумки, что я принесла вам гостинцы. Нет, бабушка, не надо. И дети прямо смотрят в пол, они не смотрят уже на нас, они боятся, как будто им сказали, что ведите себя так, не ведите тебя себя так, и они не могут, они в таком состоянии, они не могут и к нам открыто относиться. Это и видно, что они запуганы, они боятся чего-то. Даже поворачивается и спрашивает, а это можно? Даже поворачивается к этой женщине, которая сидит там, это, видимо, полицейский в гражданском, и у нее спрашивает, и переводчик здесь же сидит, и спрашивает, подходит. Спрашивает к ней, говорит, а вот это можно спросить, а это можно взять. То есть дети не наши, дети у нас раскрепощенные, открытые, ничего не боятся по жизни, всегда с любым вопросом, всегда открыты о чем-то спросить. А здесь просто даже боятся на нас смотреть, чтобы, не знаю, что это значит, дети запуганы. Одно слово. Дети неузнаваемые. Детям очень тяжело. Дети просятся домой. Когда? Когда мы уже домой? И то спрашивают очень потихоньку, боятся. Мы хотим домой, мы уже хотим домой. Но они понимают, что этого никто не должен слышать. Видно, им это запретили. Ну, и нам запретили спрашивать, о чем бы то ни было, что там вам хорошо, не обижайте вас. Ни про еду, ни про что. Ни про что. Мы такую подписку взяли с нас, такой дали нам целый лист, много вопросов, какие мы не имеем права детям задавать. Как вы себя чувствуете, это обижает ли вас? Единственное, что мы спрашивали, как вы в школе? Они в школу не ходили 4 месяца, представляете, дети 4 месяца не ходили в школу. Они пошли в школу за 3 дня до Рождества. И были очень рады, мы уже пошли в школу. Единственное, о чем мы спрашивали, кто у вас друзья, появились ли у вас друзья, как вы в школе, с кем ты сидишь за партой. Играемся, и все, ни о чем не можем спросить. Обижают вас, не обижают. Очень тяжело. I think really what these loving grandparents are saying to the British public is, please support us in our struggle to retrieve our grandchildren and take them home to Russia, where they will be safe, where they have prepared every possible aspect of a nice life for a child or children growing up. They have a lovely home in a nice part of Russia. There's mountain activity, there is sea activity, there is all sorts of sports and games around in the town. They have a grand piano, they can give all sorts of after school activities. There's a very good school in the town, and they are very confident that they can help the children to recover from their trauma by keeping them very happy and active and giving them literally a new life, so gradually the trauma of their childhood will be erased. And this is what they really hope.
So I'm just going to ask them about how they want to resolve this from now on. Ну, начну я с того, что я неверующий человек, но хотел бы просить Бога, чтобы это разрешилось как можно быстрее, чтобы наши дети не были у чужих людей. То есть это какие бы они красивые, хорошие ни были люди, то есть они не будут так, как дома, или вот у бабушки с дедушкой. То есть я хотел бы, мы все документы подготовили в полном объеме по опекунству. Мы хотим, чтобы в ближайшее время оформили на нас опекунство. Мы забираем детей. И да, мы хотим эти суды, пересуды, пусть они продолжаются там десятилетия, пусть даже. Из наших детей. То есть нас это совсем другая серия. А вот мы хотели бы забрать детей. Мы детям дадим всегда и любовь, и ласку, и я могу гарантировать, что никто никогда не даст то, что мы дадим своим внукам. Мы хотим забрать детей. Мы уже определили, в какую школу дети будут ходить. Это английская школа. Она считается по недавним опросам лучшая школа России. И ряд преподавателей там тоже лучшие учителя России. Школа, которую заканчивали наши дети. С рядом, ряд предметов там на английском языке преподается. Это очень хорошая школа. В эту школу они будут ходить. Рядом минут 5 ходьбы, 7 от нас находится музыкальная школа. Дети занимаются на скрипке. Спортивная школа. И находится музыкальная школа, в которой дети будут учиться. Мы не знаем, как изъявит ли он желание. У нас большой рояль концертный стоит в холле. Он сейчас отреставрирован и настроен. Был настройщик, мы все сделали. Он рабочий и занимается на скрипке. Очень хорошего преподавателя. Оплачены уроки. Но, к сожалению, вот девочка не занимается сейчас. Скрипку мы ей отдали, но она без учителя. И она говорит, я не могу без учителя. Будут ходить, если захочет, будет заниматься музыкой, но у нас больше любит математику, астрологию, планеты, технику, как мальчик. Она давно говорила, что она хочет, как и старший братик, учиться на скрипке. Мама ей купила скрипку, и она ходит к тому же преподавателю. Кстати, не дешевый преподаватель, это уроки. Преподаватель, который учил старшего братика. У нас рядом находится, заниматься они будут музыкой частным образом, потому что школа, большая нагрузка, так и наши дети учились, они занимались частным образом музыки. И у нас находится в этой же школе, рядом с нами, где музыкальная школа, находится спортивная школа. Дети очень спортивные, они занимаются тэквондо, плаванием, теннис большой, футбол, теннис, дзюдо. Они очень спортивные. Мама все время, каждый день они где-то занимаются спортом. И тоже чтобы это все оплачиваемые уроки. И дети заняты, они все время в настроении, акробатикой занимаются. Мы все это им дадим. Это есть рядом у нас школа, которая не требует там длинных переходов, переездов по городу. Она находится рядом. И, кстати, охрана, девочки наши, охрана мы обеспечим, если будет необходимо. Если будет необходимо, мы думаем, что нам нужен будет психолог, мы это тоже обеспечим. Мы так полагаем и настаиваем, чтобы детей... Начнем со здоровья. Со здоровья начнем. Мы думаем, что до 18 это правильное решение, что настаиваем, требуем, чтобы детей отдали нам. Дело в том, что поменяв страну, другая культура, другой менталитет, другая речь, другие друзья, заботы, любящие вокруг люди детей, и это будет детям только на пользу. Это
Мы считаем, что это логично, что это правильно в данной ситуации. Это очень логично отдать нас, нам, наших любимых внуков. А мы приложим все силы, все возможности, все свое время на то, чтобы воспитать их. У нас есть такая возможность. И подарить им свою любовь.